Зима ремонту не помеха. Специалисты МБУ благоустройства приступили к устранению выбоин на проезжей части городских улиц. Уже произведен текущий ремонт дороги на пересечении улиц Советская и Гагарина. 6 и 7 февраля дорожные работы по устранению дефектов покрытия начались на улицах Базарова и Некрасова. 8 февраля они были продолжены. Работы по устранению дефектов дорожного покрытия запланированы произвести также на улице Каховской, сообщили в городском комитете ЖКХ и КС.